Вот. Это вот я вам показываю шаманский костер. Это вот мое. Он такой высокий по пояс мне. Да, это все пепел. Пепел. И вот, кстати, пепел, куча пепела. Пепла. Вот. Здесь все внизу пепел по пояс. Здесь место для подношений. А это вот то, что используется. Розжиг, спички, перчатки, чтобы дрова собирать и руки не портить. Печенье, хлебушек, сало, кофе молотый, мандаринки, корочки, духи вуду очень любят цитрусовые и кофе. Веточки ели, молотый кориандр, розмарин и табак. Да, соль крупная и соль и перец. Сегодня такой скромный набор. На самом деле у меня уходит полкилограмма специй, если нужно много энергии дать духам и что-то попросить очень серьезное. Например, чтобы отвели ракеты от города, чтобы отвели смерти, минимизировали смерти людей. В этом случае духам нужно очень много энергии, и свечечки недостаточно. Люди, которые думают, что магия это легко, просто свечечкой помахал, волшебная палочка, нет, это так не работает. Это обычная физика. Сколько дал, столько и получил. Мне свечечки не хватает, поэтому это большой костер. Духов надо накормить, им нужно дать энергию, и тогда они смогут выполнить то, что вы от них хотите. Сегодня костер будет маленький, скромненький, с маленькими подношениями. А если нужен какой-то большой результат, где духам требуется много энергии, то, конечно, это полкилограмма специй точно уходит. Различных трав. Им нужна энергия. И особенно табак. То есть стакан табака это всегда я ложу на угли. Специи, вот это вот все ложится на угли. Хлеб, мясо, сало. Это все в огонь ложится, а остальное на угли и вот сюда. Духом, живущим в этом лесу. Вот. Погодка хорошенькая. Когда будут прямые эфиры, я вам больше расскажу, покажу. Ну и извините, я не блогер, времени снимать крутые видео у меня нет.